Горит огонь в камине пылкой страстью, далекий от безликой суеты. Прекрасен он, и в ожидании счастья ему доверим искренность мечты. Самого доброго времени суток, дорогие наши телезрители! Наступивший Новый год продолжает радовать нас искрометной юностью и целой чередой приятных выходных, согретых теплотой близких, мерцанием свечей и огнями новогодних елей. А мы вновь приглашаем вас провести незабываемый вечер у камина. Сегодня участниками нашего разговора станет молодая семья, которая буквально на днях отпраздновала свое 5-летие. Владимир и Анастасия Никуличевы. И их общее счастье – дочь Алиса. Здравствуйте, уважаемые гости! Здравствуйте! 5 лет совместной жизни, пусть небольшой, но юбилей. Наверняка есть множество приятных моментов, которые хочется почаще доставать из далеких уголков памяти. Что, собственно, мы и будем сегодня делать. У каждой супружеской пары своя лавстори. Расскажите, пожалуйста, как произошла ваша первая встреча и как вообще зрело решение создать супружескую пару? Первая встреча у нас произошла в «Чайке». В кинотеатре. Да, в кинотеатре. Я тогда работала администратором в кинотеатре. Ну, мы с друзьями просто часто ходили в кино и сразу заметил Анастасию. Заметили. И что дальше предприняли? Пошли попытки встретиться, сблизиться, познакомиться. А потом, когда уже напрямую пригласили меня в кафе, тогда я уже поняла, что да, наверное, парень все-таки заинтересовался и ищет со мной встречи. Вот. Ну, так как у меня отношений не было, и Вова мне тоже понравился, и, естественно, я согласилась. Почему нет? Так и познакомились. Дальше все текло само собой. Ну, такой конфетно-букетный период, как положено, да, знакомство с родителями, все-таки это все было? Это все было, но это быстро было, так сказать. Ну, как быстро созрело решение создать семью? Ну, буквально через год после этого мы уже планировали семью. 20 декабря мы первый раз пошли, нет, познакомились мы раньше, первый раз мы пошли в кафе, вот первая наша такая встреча была уже как пары, да, а 24 декабря, через год, мы уже расписались. Ну, поделитесь, Владимир, чем очаровала супруга, чем Анастасия все-таки удивила? Во-первых, глаза, прежде всего глаза мне понравилась, улыбка, ну и голос, ну все, как когда человек симпатичен, он все начинаешь приукрашать. Анастасия, любовь. А вот Владимир чем удивил? Владимир? Ну, во-первых, он очень интересный человек, и когда просто начинаешь с ним разговаривать, сразу заинтересовываешься волей-неволей, и как-то он так вот притягивает твое внимание. Ну, естественно, эффектный, красивый, высокий, молодой человек. Каждая, наверное, девушка всегда мечтает о таком парне. И поэтому у меня не было шансов. Чтобы праздник стал незабываемым, к нему надо тщательно готовиться. И я знаю, что в этом, при поддержке многочисленных друзей, вы большие мастера. И даже на вашей свадьбе не обошлось без креатива. Свадьба была тематическая, она была в стиле гангстерском, Чикаго. Вот мы в этих же нарядах практически, в элементах нарядов, конечно. У меня было длинное платье в пол, и все поддержали нас. Все были без исключения. Бабушки, дедушки, даже маленькие дети, все были в шляпках, ну вот этих элементах гангстерских. Помимо элементов одежды, наверное, были и какие-то такие вот показательные выступления в гангстерском стиле. В ЗАГСе мы очень так интересно обыграли нашу регистрацию, пока Вова расписывался. Под дулом пистолета. Да, то есть я направила на него пистолет. Вот, также мы делали необычный танец, не просто когда молодые танцуют там вальс. Это было что-то из рок-н-ролла, то есть... Да, то есть мы готовили танец специально, чтобы порадовать наших гостей, чтобы поднять им настроение и зарядить вот этой вот атмосферой нашей свадьбы. Без стрельбы и похищения обошлось? Или все-таки было? Была стрельба, грабили ювелирный салон, мы грабили в Чайке, да. То есть раскидывались долларами. Конечно, оружие все это было, естественно, не настоящее. Стартовый пистолет, да, но стрельнул громко. В ЗАГСе нас попросили больше так не делать. Да, и в ювелирном салоне тоже девочки сначала очень удивились, когда мы залетели все нарядные вроде, и все с пистолетами. Ну, потом уже поняли, что свадьба. Вот, и тоже
в принципе, нас поздравили, порадовали за нас. Новогоднюю ночь, когда мы ждем особенных каких-то чудес и превращений, вы тоже любите удивить. Вот я знаю, что каждый Новый год вы встречаете тоже стилизованно. Прошлый Новый год у нас был в стиле 90-х. Проходил на нашей квартире. И тоже подготавливались заранее, снимали видеоролики, подготавливали костюмы. Так как друзья у нас находятся в разных городах сейчас, многие разъехались. Вот, Приехали все практически уже к самому празднованию, то есть и поэтому вся подготовка была на нас. Ролик съемки только длились около 2 недель, потом монтаж, потом сборы интерьера, всяких аксессуаров по всей области. Был даже бюст Ленина, привезенный издалека, гипсовый. То есть виниловые пластинки, все собиралось в стиле 90-х, прям, чтобы полностью погрузить в атмосферу. Друзья. Приехали всех бабушек наших, собрали ковры эти вот старые, был дискошар, то есть сами делали с папье-маше диски, компакт-диски пилили, резали. Все это дело вращалось, крутилось. Вот эти вот граненые стаканы. Алюминиевые вилки, раньше, которые были. У нас был салат, оформленный в виде герба СССР. Да, то была есть нарезка серп и такая. молот. И кто же умелец, кстати, Анастасия. Конечно. Анастасия, то есть вы отлично умеете не только оформлять интерьер, да, но и готовить. Я так понимаю. Готовить я, скажем так, не очень люблю, но умею. В силу того, что я все-таки мама и жена, и от этого никуда не уйти. Иногда удивлять чем-то даже своих близких. Но, естественно, друзей, новогодний праздник – это обязательно. Наверное, существуют уже, сложились за 5 лет какие-то семейные традиции, которые повторяются из года в год. У нас бабушек, дедушек много, и стараемся ко всем посетить там по очереди. Я знаю, что бабушки ваши очень любимые, и что даже вы им сами лично посвящаете стихи. Стихотворение было написано моей любимой свекрови на юбилей. Алиса читала стихотворение, которое мы придумали. Она сегодня готова повторить? Дальше расскажешь стихотворение? Удивительное дело, я конфетку захотела. Где конфетку мне добыть? Надо к бабушке сходить. Только бабушка родная пожалеет и спасет. У нее же отдыхаю от домашних всех забот. Молодец. Молодец. Не только любимая бабушка, но и любимая свекровь, вы сказали. Конечно. В силу еще моей профессии, да, потому что я работаю психологом, мне проще находить контакт с людьми вне зависимости от того, кто это, свекровь, не свекровь. И тем более она хороший, добрый человек, который всегда помогает нам во многих ситуациях и поддерживает нас. То есть вам со свекровью повезло? Да. Так же, как и с Владимир, а тещей. вам с тещей, да, только хотела спросить. Теща вообще все замечательно у нас. Мы с первых дней знакомства, так сказать, подружились. Очень интересный человек, тоже хороший. Всегда обычно ждут с распростертыми объятиями, как говорится. Всегда стараются накормить. Хочешь, не хочешь. Что не настоящие родители не Хотелось бы, остаются, которые несмотря нас что вы уже взрослые, они все равно к вам относятся как к любимым Да, детям. хотелось бы, конечно, у нас как бы достаточно редко бывает, но все же бывает общий, как говорится, все родственники собираются, и мы куда-нибудь там природа, либо там где-то на какие-то юбилеи крупные, то есть собираемся в одном месте. Это самые, конечно, приятные моменты. Раз заговорили о путешествиях и поездках, хочется перейти именно к этой теме. Я знаю, что ваша семья очень мобильная. Любите побывать в разных местах интересных, любите это все запечатлеть. Да? Конечно. Расскажите, как часто и куда ездите? Стараемся, хотя бы в сезон несколько раз. То есть мы посещали за это лето Томскую Писаницу, то есть ездили как говорится, своим ходом на автомобиле на море. То есть мы в Анапу ездили, проехали, считай, пол России, западную часть, так скажем. Там много посетили достопримечательностей, крупные города останавливались, тоже заезжали. Очень Всё. любим наш Алтай, который Горный всегда Алтай мы рядом регулярно под каждый рукой. год. И То есть это не побывать и там. Катунь, Чимал, и вот эти вот места мы практически уже там излазили, можно так, если выразиться. Да, это вот в летнее время. А зимой также выбираемся. Конечно, уже пореже, но здесь вот горные лыжи наши любимые. Шерегеш. Сидеть на месте не любите. При первой же возможности собираетесь. А вот Алиса уже участвует в этих
поездках? Годика 2, наверное, ей было, мы вот уже ездили с ней. Уже с Да, палаткой, уже мы с палатками не в ночевкой. коттеджах, то есть, ну, как можно ближе к природе. как Очень бы. переживали сначала, как она Думали, вроде как маленькая, отреагирует. да, перенесет дорогу, потому что вот я помню себя по детству, я очень тяжело всегда в пути, в транспорте, для меня это тяжко давалось, и очень волновалась, как она будет. На удивление, очень хорошо, наверное, это папины гены, он водитель у нас. Воспоминания о ваших путешествиях хранятся не только в памяти, как мне известно, но и еще в большой видеотеке, которая немного необычная. Приобрели вот такую вот штучку интересную. То есть это квадрокоптер, да, как многие знают, ну, летающая камера, грубо говоря. Вот мы ездили, брали его с собой, то есть где могли, везде тоже старались запускать, как бы, чтобы был ракурс совсем иной, то есть необычный. Расскажите немножко о технических возможностях. Ну, летающая камера, то есть он управляется с пульта, то есть он имеет с собой трехосевой подвес, то есть который компенсирует всякие углы, сглаживания, то есть и летает, ну, как бы в скоростном режиме, если то до 80 км в час он может, то есть динамичное видео снимать. В обычном режиме он там около 10 метров в секунду летает. На большие расстояния. Расстояние, да, до 5 километров от пульта, от базы, да, то есть, ну, по паспорту. А так на деле километра 3 он держит. Ну и высота 500 метров. Какие красоты уже удалось запечатлеть при помощи вот этого уникального приспособления? Это и море, и мы заезжали в прекрасный город Воронеж к родственникам, там мы на катере катались, я старался сзади лететь, все это дело снять как бы красиво, динамично. На Мамаев курган мы заезжали в Волгоград, родину мать я снял. Не могу, кстати, похвастаться, моя фотография заняла на канале Russian Travel Guide, фото недели в отборе была. Прокопьевск я, можно сказать, Вдоль и весь поперек уже. излетал. Да, то есть и церковь, и фонтан, и Зинковский парк. У вас редкая возможность посмотреть на родной город с высоты птичьего полета. Ну, скажите, как он выглядит? Прекрасно. Вечерние фотографии вообще потрясающие. То есть у нас, оказывается, очень много освещения. То есть очень это видно на выдержке. Очень красиво. И фонтан, и проспект Строителей, и наша аллея новая, сейчас отремонтирована. Красиво все это выглядит. Чайка. И причем даже вот когда фотографии вот эти мы выкладываем, да, в соцсети, Очень много набирают лайков, да, так скажем. очень много просмотров, и наши друзья, которые также переехали в другие города, они даже Не не узнают верят, что, город. да, что это наш Прокопьевск, с такого ракурса его мало кто видел, и восхищаются. С городом у вас связаны не только какие-то видеофакты, да, но и замечательный факт семейной биографии. Вы участвовали в конкурсе «Молодая семья», и это событие помогло решить, точнее, вам квартирный вопрос. Как вообще пришла идея участвовать в этом конкурсе? Как готовились? Чаще всего, да, какие-то вот такие сумбурные идеи приходят мне в голову, потом я подключаю к этим идеям Вову, он всегда меня поддерживает и всегда за любые вот такие вот интересные авантюры. Я придумала номер. Визитку, что ли? Визитку, да. И так ему впечатлилось, так вот просто Вовин, это было вечером, я утром его разбудила и говорю: Вов, мы будем участвовать в конкурсе «Молодая семья». Вот, он сказал: с чем пойдем? Я ему все рассказала, что у нас будет номер, где мы Сядь, будем пожалуйста. звездочки. То есть мы покупали там стадионную ленту, нам свекровь шила костюмы, помогала также, все помогали, все Семейный участвовали. подряд такой Все был. абсолютно помогали, тем более первый этап, он такой как бы тяжелый, сложный. Много вечеров было потрачено на создание этих костюмов. Но эффект, конечно, был. У нас еще была также птица, ты забыл сказать. Да. Делали мы каркас птицы, тоже с длинной ленты. Металлический. Она у нас махала Махала крыльями крыльями, на заднем светилась. плане. У нас и у наших телезрителей есть уникальная возможность не только услышать об этом, но и увидеть, как проходил конкурс «Молодая семья». Не откладывайте счастье на потом. Счастье главное не бизнес, не карьера. В жизни столько поучительных примеров, но не приносят деньги счастья в дом.
Не откладывайте нежность на потом, ведь родник ее не иссякаем. Жаль, мы это поздно понимаем, да и времени недостаточно притом. Жизнь не скрыть под фиговым листом. В ней то страсти правят, то напасти. Верность с нежностью и есть большое счастье. Вы его не оставляете на потом. Не откладывайте счастье на потом. Это нужно вам, а не кому-то. Будьте счастливы сейчас, сию минуту, в жизни, а не в замке золотом. Хотелось бы поговорить о личных увлечениях каждого. Владимир, я знаю, что вы такой автомобилист. Я автомобили, работу свою очень люблю. То есть у нас работа связана с ремонтом автомобиля. То есть мы людям приносим добро, так сказать. Они привозят нам сломанные автомобили, битые, так сказать, после аварий. Мы их восстанавливаем и возвращаем людям в первозданном виде. Вот это как минимум приятно, когда человек садится в отремонтированный автомобиль и доволен, уезжает с улыбкой. Я люблю водить, мне нравится само это ощущение управления, то есть это свобода. Анастасия, а у вас есть какие-то вот увлечения? Я работаю педагогом, психологом в коррекционной школе во второй. Вот. И сейчас вот мои два увлечения – это работа и вот мое главное увлечение, которое тоже забирает много времени. Если мне где-то удается минуточку взять себе для своего личного времени, то я обязательно проведу его с книжкой или что-то создавая своими руками. Я так творческий человек и люблю вносить какие-то новшества в интерьере, что-то менять. Я знаю, что вы сегодня готовы преподнести нашим телезрителям творческий сюрприз. Пожалуйста, вам слово. Мы делали на Новый год такую вот елочку. Представим, что елочка – это наша семья. Да? Вот из чего состоит семья? Для того, чтобы создалась семья, появилась, люди должны сначала, естественно, обручиться. Нам кажется, что изначально это должно быть зарегистрировано обязательно, чтобы ты почувствовал себя настоящей семьей, ячейкой общества. Потом у нас идет вопрос жилья. У вас-то он решился У удачненько. нас он очень удачно решился. Это спасибо огромное городу и этой чудесной программе «Молодая семья», конкурсу. Если бы не он, я не знаю. Ну, наверное, как и все, мы выбрали ипотеку и да. очень долго и мучительно ее выплачивали. У нас чудесная квартира двухкомнатная на Ясной Поляне. И что еще надо для счастья? Можно даже подумать, может быть, уже о расширении семьи. Обязательно. Кстати, по поводу расширения семьи. Цепляй сюда. Это у нас такая пустышечка. То есть семья, она не может быть без детей. Продолжение традиций, продолжение рода. И семья не полная, если нет вот такого маленького чуда. Наш чудесный рубль. Все бы хорошо. Креп и креп. Да, но без денег, конечно, тоже очень сложно жить счастливо, потому что если нехватка денег и получаются какие-то конфликты, какие-то трудности, ну, деньги должны быть. В связи еще с последними событиями у нас вот такой значок есть. Это значок Символ мира, свободы. мира и свободы. Самое главное, чтобы во всем мире было спокойствие. Тогда и вся семья тоже, она будет в какой-то радости, в счастье и в благополучии жить. Что, доченька, это? Сердце. Это сердце, да, это любовь обязательно. Без любви не будет ни одной семьи. Можно я тебе помогу? Любовью мы согреваем все. Я Наши хочу. кольца, наш дом. Возле домика давай сердечко прилепим. Возле дома. Давай, ты, конечно, лепи. Вот. Наш дом. И любой элемент нашей семьи, да, он должен согрет быть именно любовью. Потому что любовь – это основа всего. Я уже поняла, как Анастасия представляет семью. А вот секрет успешной семьи с мужской стороны. Активный компромисс, всегда друг друга поддерживать, то есть помогать друг другу в трудные минуты. У нас все дружно. Все дружно, замечательно. И окружено любовью, как я вижу, ее все больше и больше на вашей семейной елочке становится. Это не все сердечки. Понятно, что еще будет расти семья, расти любовь. Ну, и хочется узнать, какие мечты и планы. Чтобы в будущем году и еще много-много-много лет у наших, у всех родных, близких людей
было крепкое-крепкое здоровье, достаток, какие-то интересы, работа. Это Те же все, путешествия. да, прилагается. Главное, чтобы наши чудесные родители, которые... Были как можно дольше рядом. Можно, да, сказать? Вот, что наши любимые мамочки, папочки, мы вас очень любим. И спасибо вам большое за то, что вы всегда нас поддерживаете во всем, что бы мы ни творили. Папа с мамой рассказали о своих мечтах. А ты-то в Новом году о чем мечтаешь? Расскажи, пожалуйста, что ты заказала Деду Морозу на Новый год? Лошадку. Лошадку. У нас очень любят лошадей, и мы по возможности ездим в Зинковский парк и на Алтае также, и обязательно выбираем конную прогулку, и она с радостью просто участвуют в этом, всегда верхом, на коне, поэтому лошадки у нас впереди планеты всей. Хочется пожелать, чтобы все мечты и планы замечательной семьи Никуличевых обязательно осуществились. Ну, а нам остается высказать свои новогодние пожелания телезрителям, которые сегодня в дни праздничных каникул находятся у экранов телевизоров. Дорогие друзья, мы от нашей семьи хотим поздравить вас с наступившим Новым годом, пожелать вам в этом году успехов во всех ваших делах, во всех начинаниях, чтобы удача, она всегда была рядышком, шла с вами рука об руку. Главное, это всегда здоровье и здоровье ваших родных и близких. Тогда все будет удачно. Спасибо вам большое, что пришли сегодня в нашу гостиную. Надеюсь, вам было тепло, уютно. Спасибо вам. До свидания. В хорошей компании время летит незаметно, оставляя бесценный опыт приятного общения и светлых воспоминаний. Наполняйте свою жизнь добротой и любовью. Постарайтесь сделать ее чуточку счастливее. А мы постараемся внести свою лепту и подарить вам очередной уютный вечер у камина. С нетерпением будем ждать встречи у экранов телевизоров. Присоединяйтесь. Душевного тепла и хорошего настроения хватит на всех.